Добрый вечер, дорогие телезрители! В эфире телеканала «Союз» передача «Беседы с батюшкой» и ее ведущий Михаил Проходцев. Сегодня у нас в гостях доктор богословия, доктор медицинских наук, профессор, заслуженный врач Российской Федерации, настоятель храма Рождества Иоанна Предтечи в Юках Выборгской епархии, протоиерей Григорий Григорьев. Отец Григорий, здравствуйте! Да. Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Божье благословение да пребудет со всеми вами. Благодарю вас. Дорогие друзья, сегодня с отцом Григорием Григорьевым мы продолжаем наш цикл бесед «Ветер радости». И сегодня мы поговорим о страхе и бесстрашии. Звонки в студию по техническим причинам мы сегодня не принимаем. Отец Григорий, слава Богу, что сегодня последний четверг месяца июня, уже по традиции, наша с вами очередная передача в рамках бесед, цикл такой у нас выстраивается «Ветер радости». И сегодня хотелось бы поговорить о том, что такое страх, как его победить и возможно ли быть бесстрашным человеком, стать бесстрашным человеком. Поскольку наши телезрители очень часто звонят в эфир и спрашивают, как бороться со страхами, сегодня об этом хотелось бы поговорить. И первый вопрос, что такое страх? Почему он присущ всем живым существам? Даже мы можем увидеть, что, например, поднеся руку к какому-нибудь насекомому, оно будет от нас как бы в ужасе убегать, да, и животное может бояться, и человек, естественно, тоже испытывает страх. Что такое? Что это за явление такое с нами происходящее? В общем, если кратко, то страх – это недоверие Богу. Это основа. Почему это возникает? Ведь Господь говорит в Евангелии: «Придите ко мне все труждающиеся и обремененные, и я успокою вас, и дам вам Духа Утешителя, и радости вашей никто не отнимет от вас». То есть, пока есть страх, мы не имеем этой радости, которую нельзя от нас отнять. Если мы будем жить, как у Христа за пазухой, если мы будем находиться в лодке божественной любви, на реке заповедей Божьих, то страхи исчезнут. Но, конечно, даже когда человек живет по заповедям Божьим в этом мире, он всегда грешен. И в каждой душе есть темные места. И вообще жить по заповедям Божьим абсолютно невозможно для человека, но возможно для Бога. И для того, чтобы этот план состоялся, надо проявлять полное доверие к Богу. Когда мы попадаем в реку божественной любви, заповедей Божьих, то как испытания возникают страхи иногда. Например, на этой реке мы видим водопад, который совершенно невозможно преодолеть. Или острые камни, или сильное течение. То есть перед нами возникают непреодолимые препятствия. Это материализация наших страхов. Мы должны пройти это испытание, проявив доверие к Богу. Не выйти на берег греха, чтобы обойти эти препятствия. И сказать: да, конечно, это преодолеть невозможно для человека, но невозможное для человека возможно для Бога. В конечном счете, все страхи – это форма страха смерти, который давлеет над каждым человеком после грехопадения Адама. У него не было этих страхов, потому он и был бессмертным. Собственно говоря, страх смерти делает человека смертным. Для того, чтобы
уничтожить страх смерти, надо открыть ад своей души для любящего Отца. И как Господь, воскреснул на кресте, сошел в ад и разрушил державу смерти, если Он сойдет к нам в душу, Он разрушит державу смерти. Проблема в том, что мы не можем выполнить первую заповедь – возлюбить самого себя. Адам любил себя. Он был создан по образу и подобию Божьему. И он видел в себе и образ, и подобие Божие. И любил Бога в себе, и оттого любил себя, как создание Божье. Но когда он был изгнан из рая, у него исчезла любовь к себе. И он превратился в лакированный гроб. Любовь к себе заменилась любовью к мнению окружающих о себе. Для нас очень важно, что о нас думают другие люди. Я не хочу сказать, что мнение других людей должно быть абсолютно безразлично. Они иногда могут и полезные вещи до нас донести. Но это мнение не должно быть главным. Главное – это мнение Бога. И главное – это своя собственная совесть. И главное – любить себя, восстановить в себе образ и подобие Божие. Так вот, образ Божий восстанавливается на таинстве крещения. А подобие Божие, когда мы открываем двери своей души для Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. То есть на таинстве святого причастия. Когда мы принимаем тело, кровь Христа, открываем свою душу. Значит, можно сказать так, что страхи – это когда душа закрыта. Когда человек не пускает Бога в темный подвал, в адские бездны своей души. А если он откроет душу, то Господь сойдет в душу, разрушит державы смерти, и человек поймет, что Бог – этот ветер радости, который наполнит всю его душу. И он получит такие радости, которые никто у него не отнимет. Спасибо. А вот говоря о любви к себе, можно сказать, что человек, который в этой любви к себе не утвердился, вот в правильной, да, он испытывает такую неуверенность некую. То есть человек не уверен и не уверен в себе, потому что не может себя полюбить. И вот неуверенность и страх, они рядом идут, или же неуверенность не всегда приводит к тому, что человека начинают одолевать страхи? В значительной степени это одного поля ягоды. Ведь первая заповедь говорит: возлюби Господа Бога своего всем сердцем своим, всею крепостью своей, всем разумением своим, и ближнего своего, как самого себя. Исходя из главной Божьей заповеди, если не возлюбишь себя, не сможешь возлюбить ближнего. Если не возлюбишь ближнего, не сможешь возлюбить Бога. То есть всякая неуверенность – это форма недоверия к Богу. Это невидение образа и подобия Божия в самом себе, в ближнем, и большие сомнения в Боге. Потому что если мы в себе образа Его не видим, нам кажется, что Господь несправедлив, что в мире много зла, что в мире много несправедливости. Вот духовная жизнь человека – это не видение и раскапывание своих грехов, чем многие занимаются, а нахождение в себе осколков образа и подобия Божия и восстановление их. И вот когда мы начнем видеть в себе образ и подобие Божия, мы увидим, насколько они нарушены. Вот тогда и возникнет действительное видение грехов, повреждений
Чтобы увидеть повреждения, надо увидеть, что повреждено. Поэтому видение грехов должно быть следствие правильного духовного вектора движения курсом на Царствие Небесное, а не должно становиться целью. Ведь Господь сказал: ищите прежде Царствие Небесное и правды Его, все остальное приложится вам. И Он также сказал ученикам, что Царствие Небесное внутри нас есть. Так вот, если мы находим в себе образ и подобие Божие, то мы ищем дорогу в Царствие Небесное. И мы видим, насколько эта дорога поврежденная. Вот это и будет действительное благодатное видение греха. То есть сначала загорается свет, и потом мы обнаруживаем темные места. А если мы механически займемся изучением темных мест в своей душе, то мы начнем вторгаться в помыслы сатаны. И это может привести к серьезному духовному повреждению, к гордыне ума. И это будет дорога не к ветру радости, а будет дорога в державу хаоса и смерти. То есть мы не пустим Христа в недра своей души. Он это должен сделать, разрушить, а мы сами туда полезем и начнем с этим бороться. И тогда мы поймем, что за что боролись, на то и напоролись. То есть сатана с Богом борется, поле битвы сердца людей. Любая форма борьбы человека, он невольно вступает в лагерь сатаны. Надо не с Богом, не с сатаной бороться, не с грехами, а к Богу приближаться. И уходить под Его покров, уходить за пазуху Христа, в лодку божественной любви, под покров Пресвятой Богородицы. Видение грехов очень важно. Но важно, чтобы это было следствие правильного духовного движения курсом на Царствие Небесное. Но это не может быть целью. Наша цель – это стяжание благодати Святаго Духа. А если мы видим грехи, то что же мы будем стяжать тогда? Вот откуда все и страхи. Страхи – это неправильный вектор духовного движения. Страхи – это недоверие к Богу, несоблюдение Его заповедей. Человек, неверный заповедям, он будет в страхе. Вот поэтому нужно правильно расставить приоритеты духовной жизни. И я еще раз подчеркиваю, что образ Божий восстанавливается на таинстве Святого Крещения. Всякая исповедь должна быть как второе крещение, настоящее покаяние. Но это только через видение благодати должно прийти. А для этого надо открыть недра своей души и впустить Христа. То есть понятно, почему первые христиане первые 300 лет причащались каждый день. Ну да, сейчас другие духовные практики. Но заповеди Божьи тоже никто не отменял. 6 дней работай, 7-й отдай Богу. Никто не отменял молитву «Отче наш». Хлеб наш надсущный, духовный хлеб дашь нам днесь, дашь нам каждый день. И остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. То есть уход грехов происходит по мере того, как Господь нам дает благодать прощения тех, кто нас обидел. Если есть люди, которые нас обидели, значит, мы обижаемся на Бога. Мы проявляем недоверие к Богу. Значит, мы можем просить Бога о прощении этих людей, о благодати, открыть душу и на таинстве причастия перед причастной чашей простить Бога, чтобы пришла благодать прощения тех, кто нас обидел. И тогда Господь сойдет в нашу душу, и многие наши грехи уйдут, потому как мы простим тех, кто нас обидел. И тогда мы будем любить тех, кто нас обидел, любить ближнего и любить Бога. Да, дай Бог. Ну, конечно, трудно себе представить, когда человек, например, откровенно презирает тех, кто является ему ближним, но говорит: «Я люблю Бога». Такого быть не может, это иллюзия. И, конечно, несомненно, нужно понимать, что если есть люди, которые нас обидели, то есть грехи наши, невидимые нами, которые могут быть прощены только при условии нашего прощения этих людей. И чем больше обид,
тем больше грехов уйдет. Да. Вот чем мы отличаемся от святых отцов. Они иногда встречались друг с другом и говорили, ну как прошел день? Да, говорит, отвратительно. Никто грязью не полил, не оклеветал. Плохо молимся, отче. Потом встречаются, довольные, счастливые, говорят, нас обильно унавозили, мы расцветем пышным цветом. Господи, мы их простили по Твоему примеру, и Ты нам оставь наши грехи. Ведь действительно все трудности, с которыми мы сталкиваемся, это всего лишь предупреждение о грядущей благодати. Благодать всегда больше в 7 раз любых трудностей. И святые отцы радовались не трудностям, они радовались той благодати, которая обязательно приходит за испытаниями. Вот поэтому очень важно правильно расставить духовные приоритеты. Важно не с грехами бороться, а к Богу приближаться. И тогда грехи откроются милостью Божией. Тогда случится то, о чем сказано. Вдруг у разбойника лютого совесть Господь пробудил. Да, это очень такая песня сильная, как и псалом «Господь, заступник мой, кого убоюся». Если с нами Бог. Да. С нами Бог, который поется на великом повечерии. Который воскрес на кресте, разрушил державу смерти. Который пришел в этот мир. Кого нам бояться? Значит, мы сомневаемся в том, что это Бог. Кто против нас, если с нами Бог? Ведь в конечном счете своих демонов мы развязываем сами. А наши страхи – это наши грехи, которые материализовываются в том или ином виде. Либо в виде комплексов, либо в виде страхов, и всегда в виде сомнений. И вот когда мы открываем душу для Бога, то происходит то, о чем сказал Михаил Юрьевич Лермонтов. С души сомнения скатится, волнение далеко, и верится, и плачется, и так легко, легко. Мы забываем о том, что вера – это доверие к Богу и верность Его заповедям. И критерий доверия к Богу – это обида на других людей. Если мы обижаемся на других людей, мы обижаемся на Бога. Если угодно, чтобы ушли страхи, надо простить Бога. Бог не нуждается в нашем прощении, но мы нуждаемся в этом. Отец Григорий, а вот сегодня такие, так скажем, слова, очень часто встречающиеся так сказать, во всякого рода медицинских сводках и в СМИ, что очень много появилось людей, боящихся людей или их ненавидящих. И у нас и социофобия такой термин, да, и социопатия. И, например, в Скандинавии такая большая проблема, как, я вот точно не помню название этой болезни, когда человек ведет себя довольно странно, но вот это именно болезнь, потому что общая для всех вот таких вот типажей странно себя ведущих, это такой и страх, и в то же время как бы ненависть к любому человеку, который пытается в личное пространство вторгнуться. А в Японии даже появилось такое явление, называется хикикомари. Люди, которые готовы годами, там, десятилетиями сидеть дома, потому что не хотят никого видеть или боятся, и замыкаются вот так вот. И вот эта замкнутость, ее сегодня все больше и больше становится. И у молодого поколения в том числе этому многое способствует. И вот что это, как с этим бороться? Это говорит, что ад проникает в мир. Это свидетельствует о том, что люди все дальше и дальше уходят от реки божественной любви. И чем дальше люди уходят в дремучие леса ада, в топкие трясины и болота, в ущелья и пещеры подземелий, тем сильнее они чувствуют ветер хаоса. Ветер радости, он высоко.
Когда человек находится на реке Божьих заповедей, навигатор его души наведен на горнее место. А когда человек уходит от Бога, навигатор его души наведен в адские бездны. И вот именно нарастание страхов, сомнений, тревог, одиночества, отчужденности, потери связи с миром свидетельствует о том, что значительная часть людей в этом мире сегодня, вольно или невольно, уходит от Бога все дальше и дальше. Но чем дальше люди уходят от Бога, тем Бог больше любит людей. Он любящий Отец. И как бы далеко человек не ушел, стоит ему повернуться в сторону реки Божьих заповедей, Бог побежит навстречу человеку. Поэтому на самом деле все очень просто. Ветер хаоса проникает в душу, который стелется низко над землей. И когда человек движется в ад, он смотрит вниз, а не вверх. И он наполнен этим ветром хаоса. Хаос – это ад по-гречески. Вот вместо ветра радости ветер хаоса заполняет душу человека. Вот и все. Это очень просто. И просто люди, их никто не научил, как быть счастливым. Они много знают, но они не знают самого главного. Как жить все лучше и лучше с каждым днем во всех отношениях. Что значит жить, как у Христа за пазухой? Что значит находиться в лодке божественной любви? Это знает только Господь, и Он дал нам дорогу Божьих заповедей. Ничего не надо придумывать. У Бога все просто. Как сказал Амвросий Оптинский, где просто, там ангелов соста, а где мудрено, там ни одного. Да, это золотые слова, которые часто сейчас в интернете встречаешь, и люди употребляют, даже некоторые не знают, что это сказал преподобный Амвросий Оптинский. Отец Григорий, вот такие два вопроса, которые попросили вам сегодня задать, как раз тоже о страхе. Это первое, почему человек так боится оказаться в темноте, вот именно реально, физически, да? Многие жалуются на то, что, например, оказавшись ночью в лесу или даже там в поле, на опушке леса, в море, я вот сам это, так скажем, испытал, когда в море ходил, такой ужас возникает, да, перед этой темнотой, и он очень, пугающий страх, вот. Что такое, откуда он берется и всем ли он присущ? Я бы добавил к этому еще и страх одиночества. Да. Ад – это мрак и одиночество. И Господь – это свет. И человек даже физиологически так создан, что когда человек видит солнечный свет, то у него в центральной нервной системе, в организме вырабатываются гормоны радости. Вырабатываются определенные вещества, которые изменяют всю его психофизиологию в сторону здоровья, от болезни. Поэтому страх тьмы – это естественное физиологическое состояние человека. И ад – это мрак и одиночество. Дело в том, что психологическая защита человека – это количество внутреннего света, находящееся в его душе. Количество положительных, светлых воспоминаний. И критерий этой защиты – это чувство юмора к самому себе. Вот когда человек способен над собой посмеяться, то никогда мрак в его душе не возникнет. Все страхи, они исчезают, когда мы их начинаем усиливать. Страхи, они всегда возникают во мраке, в тумане. И когда солнце всходит, они всегда рассеиваются, потому что их нету. Страхи – это наши грехи, материализованные в нашем воображении.
и показатель удаления нашего от Бога. Надо смеяться над страхами. Смеяться. Вот бесы не любят этого очень сильно. Все что угодно, только не это. Не надо их принимать всерьез. Поэтому я бы сказал, что страх темноты – это естественное состояние души. Ведь Бог всегда воспринимается как свет, как тепло, как источник света, тепла и любви. И ад всегда воспринимается как источник мрака, адская бездна, подземелье, мрак, туман, хаос. Поэтому это все правильно. Но когда человек будет с Богом, то его внутренний свет разгонит любой мрак. Ему даже мрак будет не страшен. Мы знаем, что некоторые святые подвижники находились в пещерах и подземельях в полном свете внутреннем. И мрак физически не мог затмить свет духовный. Поэтому, опять же, все зависит от приближения к Богу, к источнику света, тепла и любви. Духовная жизнь человека – это приближение к Богу. А когда духовная жизнь – это приближение к аду, вот она такая и получается. Спасибо, отец Григорий. И вот еще один вопрос, также с этим созвучный, такого содержания. Спросили, как можно объяснить тот иногда возникающий страх, даже животный страх, так скажем, вот такой, прям-таки вводящий в ступор, возникающий во время молитвы у человека. Вот человек молится, читает молитвы, и вот в какой-то момент подступает вот такой вот ужас, что даже и молиться становится тяжело. Я неоднократно слышал от людей, которые, предположим, читая вечернее правило, подбираясь к молитве «Да и воскреснет Бог», испытывали такое состояние. Ну и, соответственно, спрашивают, как это можно хотя бы примерно объяснить. Это показатель потухших костров. Когда костры в лесу гаснут, то поначалу комары и мошки начинают лететь, насекомые, а по мере угасания могут и крупные звери подойти. То есть, когда человек читает молитву «Да воскреснет Бог», он обращается к Богу и отказывается от бесов, от всей вражьей силы. А света нет. Благодати в душе нет. И душа закрыта для Бога. И тогда тот, кого он поминает, к нему подходит. Это приближение демонических сил, которое наступает вследствие недостатка внутреннего света. Им не нравится то, что он поминает Бога. Поэтому это должен быть сигнал к тому, что надо причащаться, возможно, каждый день, пока это не пройдет. Может быть, 3 дня подряд, может быть, 5, может быть, 7, может быть, 10. Разжечь огонь, и тогда все звери разбегутся. А уже потом количество причастий следует установить такое, чтобы пламя не угасало. И тогда это не приблизится. Это показатель внутреннего мрака и показатель действенности молитвы, эффективности молитвы. Мы призываем Бога, но душа закрыта, потому что мы не причащаемся. Мы не можем подобие Божие восстановить. Зато те, кого мы поминаем отрицательно, они, как бы живущие в нас, они напоминают нам о себе. Это как если бы зашевелился солитер, который живет в душе человека. И правильно, когда
бесы приближаются, ужас, холод, может даже запах появиться неприятный. Вполне может такое произойти. Но это в конечном счете укрепляет веру и должно привести к приближению к Богу. То есть надо бежать к Богу, просто бежать, а бежать просто начать причащаться каждый день. Вот даже если 3 раза подряд причаститься, это уйдет. И в конечном счете это не будет повторяться. Потому что если с нами Бог, то к нам никто не приблизится. Мы ни с кем не боремся. Мы просто идем по другой дороге. И они нам ничего не могут сделать, когда мы на своей дороге. Они нам могут сделать, когда мы на их дорогу становимся и их развязываем. Как в сказке про Василису Прекрасную. Когда Ивану Царевичу было сказано: все комнаты открывай, вот эту не открывай. Он открыл, а там Кощей Бессмертный, привязанный к стене. Ваня, дай водички. Ваня напоил его, развязал, и тот, схватив Василису, исчез. И потом много пришлось усилий, чтобы ее вернуть. Чтобы прийти в 39-е царство, 30-е государство, 7 пар железной обуви износить, 7 пар, и 7 железных хлебов изголодать. Вот ведь как получается. И Господь всех демонов связал. Когда сошел в ад и разрушил державу смерти. Прежде чем они обладают и получают силу над нами, мы их должны сами развязать. Если бы они были свободны, так никого бы из нас живых бы не осталось. Самый малый бес одним когтем землю проткнуть может. Но он нам ничего не может сделать, так как он связан с Богом. Но если мы его развяжем, то мало не покажется. А вот связать мы сами не можем. Только Господь это может делать. И вот молитва говорит: Господи, свяжи демонов, свяжи. А душа закрыта. То есть, как бы, дом закрыт, мы зовем помощь внешнюю, внутрь себя, но двери затворены. И вот этот мрак и поднимается из недр нашей души. Да, благодарю вас за этот ответ, отец Григорий. Думаю, те, кто его задавал и вот через меня транслировал его вам, будут очень рады его услышать. Спасибо. Самое главное понять, что вот это исцеление, оно не настолько сложное. Просто надо помнить, что сказал Господь. «Еды мою плоть и пей мою кровь, во мне пребывает и аз в нем». Открыть душу Богу. И все. Он войдет и разрушит державу смерти. Не надо самому это разрушать. Да. Не надо бороться с этим. Это не наша функция. Воля человека в духовном мире 0 без палочки. Воля проявляется только в видимом мире. А в невидимом мире она, кроме вреда, ничего не принесет. В невидимом мире воля человека либо под Богом, либо под лукавым. Да, спасибо. Теперь о бесстрашии. Вот, поскольку наша тема сегодня страх и бесстрашие в рамках нашего разговора о ветре радости, вот бесстрашный человек. Есть ли такие люди? Мы видим сегодня примеры удивительных, так скажем, поступков некоторых людей, после которого можно сказать: это бесстрашный человек. Например, прыжок из космоса. Человек прыгает из космоса, летит там в скафандре с бешеной скоростью, снимает все это на экшн-камеру. Вот, приземляется, он совершил вот такой поступок. Мотивы, конечно, у него там разные, он их по-разному объясняет, но часто люди, пытаясь преодолеть страх, ударяются в какой-то экстрим. И вот может ли это привести к бесстрашию или же нет? Дело в том, что страх смерти – это физиологическое наследие грехопадения человека. Поэтому в видимом мире приходится все время этот страх преодолевать. Он является естественным. И то, что мы называем бесстрашием, это преодоление страха. Он есть всегда. И если бы он ушел, то не надо было бы это повторять без конца. Повторение – это бесконечное преодоление.
И бесстрашие, с точки зрения человеческой, это некая иллюзия. Это способность преодолевать страх. Бесстрашие возможно только, когда человек начинает реально осознавать свое бессмертие. Вот как великие святые, которые знали точное время своей смерти. Вот знание времени своей смерти, это является одним из критериев святости. Потому что они знали, что смерти нет. Для них смерть была как полет на самолете в некий аэропорт, откуда никто не возвращается. Но они ждали этого. Для них это был самый желанный в мире полет. Вот у них страха смерти не было. А у всех экстремалов он, несомненно, есть, потому что для того и существует экстремальный вид спорта, чтобы постоянно преодолевать свои страхи. И это может приблизить к Богу, а может и не приблизить. Это может быть и так, и так. Вот многие люди экстремальных видов спорта становятся глубоко верующими. Но все-таки не все. Но, как правило, те, кто занимается экстремальным спортом, не приходят к Богу, нередко приходят к наркотикам. Вот такая есть некая взаимосвязь. Это тоже показатель, что, в общем-то, да, наркотики, они в конечном счете вводят человека в державу смерти. И под этим наркозом, ну да, вот он может так и попасть в могилу и в адскую бездну. Да, есть ведь примеры воинов. Замечательных совершенно людей, абсолютно, которые, ну, очень мужественные, которые либо спились, либо стали наркоманами. Многие великие спортсмены, экстремалы, ну, в частности, серфингисты, которые там, парашютисты, которые совершали, ну, величайшие вообще достижения, показывали возможности человека. Но, в общем-то, так как с Богом они не встречались при этом, то не хватало им, вот совесть их не успокаивалась, и им надо были разные формы наркозов, чтобы это все выключить, и чтобы забыться и отключиться от этого от всего. Говоря о таких вот экстремальных, так скажем, попытках преодолеть страх и о экстремальных видах спорта, то есть я не хочу их как-то там запятнать или что, то есть, ну... Это дорога к Богу, несомненно, и в принципе воля человека позволяет ему это делать, и на самом деле вот все достижения спортивные для меня это как бы демонстрация того, что человек действительно создан по образу и подобию Божьему, и тело человека настолько важно и настолько велико, являясь храмом Духа, что в физическое тело вместился сам Господь. И вот все эти достижения, они нам это показывают. Они нам это показывают. Поэтому это дорога к Богу. Но вот получается, что ветер радости не всегда наполняет душу человека. Потому что Господь – это любовь, а любовь – это свобода. И Господь может все. Он не может сделать святого, стремящегося к Богу. Я считаю, что каждый человек, который стремится познать истину, справедливость и правду жизни, обязательно придет к Богу. А который боится этой правды, которого она не интересует, может и не прийти. Последнее, наверное, вот касающееся вот такого проявления, так скажем, бесстрашия, да, все-таки, ну, как можно назвать этого человека, что да, он совершил поступок, мы уже поняли, в чем суть, но тем не менее, вот фраза «не искушай Господа Бога своего», который говорит Господь в Евангелии, можно ли ее как-то здесь употреблять в значении вот, то есть по отношению к подобного проявления поступкам, то есть там, прыжков с парашютом, который может и не раскрыться.
быстрые поездки на мотоцикле по треку хотя бы даже, не по трассе, а по треку, который может занести вдруг, да, и гонщик может разбиться насмерть. Вот, и подобные вещи. То есть, вот, стоит ли помнить просто об этом перед тем, как прыгнешь с парашютом, например? Но вы помните, когда Христос проходил искушение, и сатана поставил его на крыле храма, Да. и сказал: бросься вниз, и ты не разобьешься, тебя подхватят ангелы, ибо ангелам твоим заповедуют, да не приткнешься о камень ногою твоею. Но там стоит запятая, есть добавка: на всех путях твоих. Не приткнешься о камень ногою твоею, ангелы понесут тебя, если ты живешь по промыслу Божьему, если ты орудие в руках Божьих. Но если ты пойдешь по своему промыслу, то ты откроешься для державы смерти. То есть, иначе говоря, сатана пытался его убить таким образом. У него была такая надежда. И у него была надежда, что когда он в ад сойдет, его тоже там удержат и убьют. Поэтому очень важно понимать, что когда человек живет с Богом, и Бог есть любовь, и Бог не давит на человека, на его волю. Но если человек пытается надавить на божественную волю, то он оказывается на берегу греха. И там начинается судьба. Посеешь поступок, пожнешь привычку. Посеешь привычку, пожнешь характер. Посеешь характер, пожнешь судьбу. Судьбу творит сам человек. Когда он находится в руках Божьего промысла, то у него нету судьбы. Господь все творит. Но когда он берет самоуправление в свои руки, начинает искушать Бога, у него появляется судьба. И в данном случае ангел-хранитель может и не защитить человека, когда он сильно приблизится к аду, к могиле, к державе смерти. И бесы скажут: он наш, он к нам идет. На его волю нельзя оказать давление. Вот это и есть искушай Бога. Искушай Бога, когда ты летишь в самолете божественной любви, которым управляет сам Господь, автопилот. Но вдруг ты решаешь взять штурвал в свои руки. Сам человек – кузнец своего счастья и творец своего здоровья. Никто не даст нам избавления, ни Бог, ни царь, ни герой. Добьемся мы освобождения своей собственной рукой. А какого мы освобождения добьемся? Кипит наш разум возмущенный и в смертный бой вести готов. Вот что значит: не искушай Господа Бога твоего. Это высшая форма недоверия. То есть гордыня – это высшая форма недоверия к Богу. Состояние противоположное божественной любви. Да, и тут, как мы уже говорили, могут просто со всех сторон обступить страхи. Могут. Да. Они обязательно отступят, потому что страхи, они фактически пробуждаются через совесть. А совесть – это не просто голос Бога, это крик Бога в душе человека. И чтобы этот крик выключить, понадобится искать какие-то наркозы. Наркоз наркотический, алкогольный, деньгами, властью, кипучей деятельностью, многоделанием или ничего не деланием. Разные есть в мире наркозы. Дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия. Много есть разных духов злобы поднебесной. И все они являются таланты человека без Бога, без любви, без благодати. Спасибо за этот ответ, отец Григорий. У нас остается время для подведения итога, для пожелания нашим телезрителям. Пожалуйста. Дорогие братья и сестры, откройте Бога в свою душу. Пустите его туда. Доверяйте Богу. Бог – это любящий Отец. Он войдет в душу и разрушит ее адскую бездну.
И все грехи превратятся в талант. Вы окажетесь в лодке божественной любви, на реке Божьих заповедей. И ветер радости наполнит вашу душу, наполнит ее паруса. Ни при каких обстоятельствах не сходите на берег греха. Помните, грех – это недоверие Богу. Невозможное для человека возможно для Бога. И помните самое главное. Чем дальше человек уходит от Бога, тем Бог больше любит человека. И когда блудный сын делает один шаг навстречу любящему отцу, любящий отец бежит навстречу человеку. Спасибо, отец Григорий, за эти важные слова, за нашу сегодняшнюю с вами встречу. Слава Богу, еще одна встреча в рамках нашего цикла «Ветер радости» состоялась. Но можно сказать, что и вечер радости. Я чуть не оговорился. В принципе, мы с вами, то, о чем мы говорим, это же вечером происходит, и мы говорим о радости. Поэтому вечер радости. Ветер радости, он бесконечен и вечен. И вечером, и днем, и утром, да. И во веки веков. Аминь. Да, аминь. Мы встречаемся каждый последний четверг месяца в прямом эфире с отцом Григорием и беседуем о самых разных вопросах в рамках цикла «Ветер радости». Поэтому, дорогие друзья, пожалуйста, мы ждем ваших вопросов в социальных сетях. Надеюсь, что в следующий раз у нас будет возможность принимать звонки, поэтому мы ждем ваших звонков, которых всегда очень много, когда у нас в гостях отец Григорий. И благодарим вас за ваше внимание. С вами сегодня были в студии протоиерей Григорий Григорьев и ведущий Михаил Проходцев. Мы желаем вам всего доброго и до новых встреч. И Божье благословение да пребудет со всеми вами. Спаси Господи. До свидания.